Не, ну ты видишь, толковая Непонятно. Игорь. Это Команде ЮБК наш. Привет. Команде Торнадо наш. Привет. Есть одна просьба. Есть одна просьба. Знаешь, как он дорого стоит? Пиздец. Да, очень дорого. Давайте, вам на крыле, давай! Эдик, выше чуть-чуть. Бля, зачем это? Перед мячом, сразу, перед мячом! Блядь, сказал же, играть! Тихо, успокойся. Зерошенный. Играй. Инвалиды. Я ж мяч отдал специально, чтобы... Так а что он туда его повел? Паралимпийская сборная. Чуть правее! Не давайте вот этому лысому. Бля, я там им... Давайте, идите туда, Эдик, давай, заберите штрафную. Кто там сбоку играет? Идите туда, вперед. Лёва, первый. Блядь, не туда! Вова, это точно! Вова, Принимай, Эдик. Забивай! Выше центр. Шеф, прости! Вот, прости. Орешека! Внимательно, бросай! Парни, открывай! Видел? Открывайте под игрока! Левый выше потяни, можешь. Рэп, а он первый. Играем, слушай, найдите сразу! Веришь? Надя, прихвати! Ой, как Смотрите на него! Бросай! Выше, Двигай, двигай! спокойно. Пойму! Гори! Я! Вадик есть. Вадик. Блядь, пацаны, доигруйте. Народ! Народ! Ну что это такое? Да не спеши, ну блядь, концентруй. Все, пацаны, Вадь, Правый, левый, разберите, левый ниже, Дэв! Правый плотнее, смотри. Хорош. Вот, собери! О, приплыли. Гори! Пробуй его раньше, блядь! Пацаны, вот, собери, что такое? Давай вперед, Не зацеплю. пали на нем так, не пали! Нажимай. Хорош! Главное. Опускаемся ниже, парни, лицом! Спокойно, все, выдох. Опускаемся ниже лицом! Тём. Тём. Первым! Горишь! Помогай, бро. Ну, помогите! Ромчик, иди, пойдем. Давай, пацаны, приступай. Сзади. Правый не выпускай. Спина. Возвращайся, Эдик, давай! Иди выше! Откуда подаем? Из линии! Водя, смотри. 2 метра от линии! Бить, бить! Дядя! Завести хочешь? Туда, парни, туда! Отпустили! Первый! Понимай, понимай! Давай назад, давай, Эдик. Эдик, давай назад. Не видно нихуя! За солнце играем.
проблем. Лысый, ёп. Нормально, давай. Не пали! Не пали! Хорош! Коридор, правильно, давай. Игроками. Я. Открывай. Сзади. И выше. Ай! А, есть. Сань, там не хочешь поменять? Давай, на нашем след. Пацаны, вас трое, так. Да не спешите, вас там трое. Пацаны, успокойте, парень. Чего вы только говорите? Можно молча поиграть. Где там будешь Вы если настроились, Спокойно играй! Хорош, Вова. меняйте, говорю, блядь. Все. Вань! Да вот Джеку поменяй возле пробки. Скажи-ка, пускай бегает. Не проснулся. Играйте! Паша назад. Играй! Бодя! Лицо в лицо, Один пацаны! ворота! Не разговаривайте. Заходите в штрафную, пацаны. Этик, дальнюю ближе. Пацаны, со мной двое. И пускай дальнюю. Давай, посыпай. Шире. Стоп. Дима, иди еще. Еще один, куда ты? Первый принимаем. Хорошо. Что, твой мяч, блядь? Одно. Попадайте, Хорош, Маркус, точнее. Антон, блядь, бегать надо. Антон, если не хочешь бегать, дай. Да! Хотя пули заметно видно, блядь. Центр один. Через малого проходите, Спокойно. Ворота, никто не хочет, наш его. Ладно, бегите. Дэн, давай ворота, Дэн. Дэн, давай ворота, это правильно. Хорош, Опускайте мяч, Вань. не спеши. Да. Умничка, хорошо, ниже. Ладно, Левый центр, контролируй. Один, вообще один, тупо один, полный. Добавили, Просто ногу встать. Можно секунду, подожди. Погоди секунду. Бодя! Да пойди еще перчатки не надел. Давай. Смотреть на всех. Это вообще не показывается. Центр кто? Давай. Вот, побег. Центр. Твой. Набивай! Что не руками, ебать, что хлопком. Тихо, Вова! Тихо, блядь. Там по 50 надо. Вы привыкли сюда, можно каждый гол. Красава. Чердаком забил. Да, пукнули мяч испугался, зачем ты? Димочка, право.
Да. Все, да. Это сделать нужно. Хорошо. Все, один. Ниже, парни. Нет, он нет. Не вали. Кидай, Васан, здорово. Можно идти. Здорово. Дай, дуй! Пацаны, кому вы даете? Эти тебя подал. Я думал, ты не достанешь. Давай Эдику больше. Думал, ты не достанешь, но ты даешь. Есть, я переберу, конечно. Один вперед, иди. Один идет! Куда его надо? Санек, давай вот это, пацаны, давайте без паники. Да, давай, потом выйдем, пожалуйста. Сенков! Хорошо, умница. Ниже, парни, ниже! Сколько первый? Есть. Хорошо. Ариш! Отвечай, это тоже как-то. Правый. Первый. Есть! Хорош! Первый мяч! Ворот! Один. Шире, растянись, шире! Сюда! Давайте поиграем, пожалуйста, простите. Мы им даем, блядь, просто все. Играть не будем? Хорош, все, Бабари! хорош, давай, Попробуй вот так. Что ты стоишь? да не было, блядь, давай, А он сам ему в ногу ударил, блядь. перед мячом, сам ударил. Отец какой-то, я Попроси, Попросите пять. давай. Парни, 3 стань. А что вы здесь должны быть там? Проси. Еще чуть. Вот так и сюда. Еще. Дэм, один створ, чуть-чуть правее. Вот это супер, вообще хорош. Ты должен быть ближе, нахуй, крыш. Парни назад. 4 сантиметра, половина. Ну подвигайтесь, Это не покажите привели. себя. Не полегли, без пола. Вратарь. Один. Спокойно, никого. Ариш, Ариш. Эти кропы. Хорош. Пацаны, давайте вас подвинем рамки туда. Чем ты слышишь? Даня! Первый. Сорян, Дэн. Ты мы потом будешь на шампунь для волос. Посадите Димона Денчику на спину. Видишь? А чё нули до сих пор? Так 1-0. Ваше время вы. Беги. Иди, сзади идет. Садись. Он за спину бежал. Саня, твой. Эти вместе, потому что я думал догоним. Первый. Обыв. Здорово. Я страхую, парни. Не Парни, еще один ниже! Хорош.
Да, спокойно. Водя! Шот, шот. Игорь умница. Да, на банк. Да, вот сидишь. Вот. Сзади, сзади! Аккуратно. Сам! Третий его! Сам кого? Не вижу. Был, да? Дальнюю! Давай, Эд! Дай другую! Эдька, зачем ты делаешь перекрест на 3 игрока стоит? А вы вот Рижика стоит. Два шага назад, Вова, смотри, спина. Я вижу. Вов. Я вижу. Все, сразу с нижней, сейчас вот Дом не палить. Хорош. Кто может бросить нормально? Попробуйте штрафную. Ариш! Вот туда. Убежать, Ром, убежать! С тобой трое! Первый. Ходит, что ходит. Бей! Он делал! Он делай! Есть. Дай! Далее. А ты нам это рассказываешь, братан? Что? А то и теперь расслабься. Ой. Нет, он не Подскажи, кого вдвоем идет. без фола, вот. Ударь. Сзади, сзади. Да не его! Туда. Один, сзади, два. Парни, растяните чуть-чуть. Справа, растянитесь. Тёма, Тёма. Давай. Один, вообще один. Правый. Бей! Не идет. Согласен? Раньше немного. Дядька! Кидает, пацаны, кидают. Парни, сядьте, бля. Ну, па. Это сзади же сразу. Что было? Да ты что, попасть уже? Жень, зачем ты это делаешь? Артём, ну успокойся. Артём, успокойся. Я ж пробивал. Так ты сам идеально просто для меня хотя бы пробивал. Нормально, играем. С тобой говорить, объясним. Сэп, дальше. Давай, ребят, давай! Первый мяч! Играйте, пацаны. Вот, впереди бабки. Первый мяч! Хорош, играй. Аккуратно. Молодец. Один, иди один. Темная. Чувствую со временем. Аут, черная. Там 5 было. Этим шагом. Заходи! Сзади уже! Слева! Может. Ариш!
Атака пройдет, останови. Дружище, ты его Ты его держал сам! Ну, сейчас 5 минут. 5 Ты меня держал, брат! Жека, все, успокойся, Жека, успокойся. Сейчас, подожди, ребят. Сань. В смысле? 5 минут. Потом это. Отыграешь меня. В смысле, как я у тебя отыграю, если я вместо тебя выхожу, а не там вместо меня? А? Так вместо меня будет. Ну, там Вадик у Боля, сомкнись. Вадик чуть-чуть левее. Дальнюю! Я! Руки шире! Пойди достал. Гол был, Лев! Это гол был! Это гол! Можно ударить, пацаны? Сань, блядь, выйди в руки, возьми голову, блядь. Как ты хуйней занимаешься? Безусловно, должна быть желтая. Обычный. Все, ты поставь его в покой, пускай снимает. Вышли. Иди сюда! Блядь, бесплатно. Сука, сейчас забьем нас, отвечай мне. Водя, на морально волевую. Раздевалку. Боля, что води? Давай, ты бей! Дальше пошел. Здорово! Вадик, ты все, играй! Вадик, тебя весь А сколько там по регламенту они Вадик, ты все, играй! До конца. А? До конца. Не, чё? Не-не-не, сейчас же новые правила. Через сколько выходит? Сейчас этот Иван новый, есть этот, можно выходить после красного. Нету. Не, у нас удаление все до конца игры. Не-не-не, есть. По 8 на 8 можно выходить там после 5 Не, у минут нас или 7 регламент минут. я читал. Не, у нас нет. У нас 10 Не, я ж не минут. говорю, я вообще, ну, потому что 8 на 8 можно выходить. Да, смотря сколько, у нас не играют. Удаление. Красная правда. Пенальти не забили. Дима выше. Забирай! Дальнюю! Встречай, Бодя. Один. Едик. Давай, Сань. Дальше. Вова, красава. Вот отыгрывай теперь. Давай назад, давай. Давай, встречай. За спинкой. Хорошо. Черная. Вадик, мне не надо. Осторожно, Ром. Давай, Шок, давай. Блядь, Димон, проспи, Димон. Обыграй. Догнал. Догнать полностью, ну, не пересекший линию. Там меньше даже, ну, считается. 24 минута, посмотрим. Да не, ушел. Он шел. Хорошо. Вадик. Оп, Жека! Попробуй еще один. Все правильно, правильно. Ниже. И левый, парни, сразу левый. Тихо. Выбивай вперед. Вадик, еще что? Ну, блядь. Сука.
Хватит там поджали. Там остались, Бодя. А есть заморозка? Да. Пожалуйста. Согласен. Ну, залетел в ворота. Еще двойное наказание. Тихо, тихо. Это и в большом, правильно? Так? Сварочную маску. Я посмотрю еще там это. Еще нажми, раз. Регламент посмотри. Там по-любому. Хорош, хорош. Давай, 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 парни! Хорош, хорош, хорош. Ну! Сок бежать, сок! Всех не бросаться! Бля, дядька за спину, прости! Пацаны, попадайте, ё-моё. Парни, пошли! Сэп, спокойно, Сэп, ты один! Ищи пас! Правый! Хорош, хорош, хорош. Да-да-да. Шок, пожалуйста, ниже сядь, Шоки! Да, блядь, посиди, помолчи, пожалуйста. Тёма, Шок, успокойся. Дальнюю пробуй, Дэм! Хорош, хорош. Замыкай! Дайте, можно! Тимур, давай выходи. Не спеши, вот. Давай. Молодец! Даже не подходит. Сэп, не за Сэп играй! Блядь, ты понял? Сэп, тихо! Помолчать! Да я спокойно, с ним разговариваю. Гомони. Аре. Шок забирай! Шок! Я просто бабы, Матвей, гуляй. Тимур, ты один. Сам. Каблуки пошли. Ведра. Один! Все! Хорош! Один вообще, правый, Дим. Рома есть. Прижимай, Док, прижимай. Домой. Дайте подергать. Его догнать. Будет бить. Рань. Вова, дальше.
Куда сзади? Ага, лицо. Встречай! Блять. Зэп-1, пас, ищи спокойненько. Ты за спиной шагани. Сзади. Не пали, не пали. Ты хотел отдать, не коли. Аут. 10-й. И 9-ка сбежал. Пробуй его, пробуй. Саня, куда ты стоишь? Давайте, давайте, пацаны. Куга высокий. Сань, сзади игрок. Сань, 12 сзади. На дальней. Хорош. Все, твое! Есть! Рома, полностью один. Право его! Давайте назад. Назад, давай, третий. Главное, больше там хватает. Смотри, есть, Бодя. О! Выбил его! Играй! Доигрывай! Тихо! Ладно, 3 человека стоит! Успокойся! Я тебя выиграл! Тихо! Ваня, Ваня, не заводись, Вань! Играй! Он просто рыпнулся, он бы ничего не сделал. Я знаю, ну Отовел! вот говорю! Парни, вы также в ноги играете. В чем проблема? Какой номер? У черта. 10 и 6. Что делаем? Пробуй его! Клюшки, блядь, не достаешь! Парни, дожать надо, давай. Бодя, давай! Первый. А ты что делаешь? О! Вань, надей! Блядь, сука! Ну там ничего не было! О! Серьезно? Надя, не Вань, говори, тихо! Вань, не надо! Парни, втроем. Попросили с рэпом не разговаривать. Еще один, Сань. Хорош. И лево. Лево. Просто играйте в футбол. Вот так стоит. Да, О, отлично. Такие моменты. Что выйти, ты Нет, ну честно. Смотрите, Он же дурак, он вот так прыгивает. Ну что это? Ну дай желтую. А если бы он сейчас немного ему дал, обдых, ну он похуй. Хорошо. Кубай. Есть. Ромчик играть. Один год, иди. Хорош. Давай. Домик есть. Давай. Ой, сразу Станьте! Есть! Подскочите кто-то, пацаны. Ага, нет, не Хорош, Рэп. Ты... Я просто поставил. Второй тайм, да? Парни, можем, давайте, пожалуйста. Давай. Хорош, Женька!
Хорош, хорош, хорош. Время! Время! Жека, доставай, Вадим, здорово. Не бросаться, парни, не бросаться! Димончик, иди, Всех к иди. нему. Димон, попробуй. Забирай. Всех бежать! А вот это может попробовать. Хорош! Вова! Бьешь и бьешь. Да я тебе даю. Да откуда? Не, Жек. А как ты? Вы пас отдавай. А я буду тебя бью. Ариш! Я готов! Черные. Отскочите назад, пацаны. Вот, пожалуйста, давай, Родин. Дай пацаны. Санька, дай! Народа, блядь, да ладно. Иди, все идет, тупо все. Туда, один. Выйди! Хорош, Зэп! Смотри, Зэп! Ариш! Хорошо! Да! Хорош! Туда его, парни, еще! Мяч забирай, мяч! Еще, давай, парни! Сели, пацаны, давай! Я красава, хорошо играешь, лучше. Давай, давайте еще, пацаны! Зажимай! Что, красавец? Центр один. Тяни. Один. Хорош, давай. Блядь. Что ты войдешь? Блядь. Ну! Да. Сюда! А как ты остаешься? Помогай! Дальше я. Давайте, они подсели, давай, пацаны. Иди, Куга, иди! Первый! Став! Я! И туда, обратно его! Я не вижу! Есть! Вообще не видно. Пацаны, это опять волейбол пошел, давайте головой. Пацаны, дожимайте, пацаны, давай. Денис, если устал, давай поменяем. А? Не, ну мало. 10 минут? Дай лезь один. Здоровье, скотина, туда! Доказать! Смотри! Дэн, пошел вперед! Сели! Хорошо! Заходи, здорово! О, скоти! Дай ровно под удар! Пошли! Не понимаю, Вова, показывай, ну скоти! Давай!
Давайте, можем, дожмем их. Шок, Дуга, Ботя, туда. Ой, ну. Шоки, трусой назад, Шоки. Сели! Еще. Ботечка бежать, Ботечка, домой! Да, ну что вы делаете? Бросай! Был чир! Бросай же! А ну как, Чирк был? Чир! Игра. Пора, что тебя чирк был. Кого же Бросай! делать? Бросай! Подавай кто-нибудь. Такой же! Давайте, пацаны, дожимай. Сели! Два! Хорош. Хорош. Все, давай. Сзади, игрок! Хорош. Да ебать! Что ты делаешь? Что это, блядь? Все! Ну в ногу Давай, играй. давай, карточку, давай. Все. 11 номер. Движение могу, а кто-то мне бегал. Давай, вот, штрафной удар. Не, шок. Один на мяч, давай, мяч, пожалуйста. Все, там 10. Сюда. Сели, пацаны, давай! Падать ниже все! Фуга. Иди, Влад! Давай, пацан, серый, давай. Вот, давай. Ром, выжимай! Сзади, Том! Давай, Сзади! Хорош. Вышли. Один. Ромчик! Между двоих. Хорош, Шон! Бодя право! Обыграй, пожалуйста. Шот! Давай! Ай-яй-яй! Сели! Не КБ проблем. Наш аут, пацаны. В смысле нет? Дэн! Давай! Сань, давай! Садитесь кто-то, попросите, блин. Сам. Дай! Хорош! Шося, давай! Сели! Нет. Все, прыгни. Ром, бежать, Ромочка, бежать! С шоком! Есть центр. Центр есть. Еще Роме, Я тебе скажу. зачем так саму? Ну, Рома, он старался, блядь, оторвал. Садись. Набирай! Ромочка, Да. назад! Ромочка! Аккуратно! Не прыгайте. Засовывай ногу! Хорош. Молодцы, давай!
Давай, парни, давай, дожать! Шот, ну! Сели. Давай, Вова, давай. Ром, давай, они стоят, парни, они стали, все! Поменяй, Шот! Давай. Без нападающего. Вадька! Да. Выбей. Хорош. И Куга! С ударом, Фру. Все назад, все сели. Вань, смотри, за дальнюю убегает. Рома, давай, Ромчик, Вадя с тобой! Можно ты теряешь? Можно? Данилы. Парни, зашел один игрок. Саня, 3-1, можно? Давайте. 3 минуты, давайте. Видите, как легко было? Хорош! И выходим втроем, ну! Сзади идет! Хорош. И вы. И назад! Кто забил? Шестой. 7-3-6 у нас. Да. Хорош! Инвалид. Женька, шире посмотри! Горишь. Парни, впереди что-то покажите себя. Ваня, горишь! Женька есть, дальше кидай! Вадь, буду. Вадь! Вадя! В одну! Ваня, центр, смотри! Да не так! Ну, попросил в центр, смотри, как я могу жопу увидеть. Играй! Вадька, нет, Вадька, не пали! Не пали, Ром. Рома, Вадька, Давай, чего меня не Центр поднимать. Вадька лучше! Жень, пойди вперед. Там пустые ворота. Парни, вратарь вышел! Парни, вратарь вышел! Головой за 2! Вадька, поворота! Давай, Здесь, Вова! Хорошо! От ворот! блядь, я на трусова сразу. Думал ударить, блядь, головой. Данилыч, как на... Парни, вперед! Что надо? Один вообще. Вадь, можно набирать? Вадь, буду по тобой, если что. Назад! Один! Трое, троих собрал! Вынесите мяч! Доиграйте! Осталось 3 секунды. Пробили. Время! Пробили и закончили. Время закончилось. И закончили. Прицеп встаньте,
Пидор ты, блядь, вот что можно сказать. Просто, блядь, не хотел, чтобы следующие 2000 Что ты говоришь?